Ужасно ветреный день опять сегодня. И довольно-таки холодный. Но нам это не помешало выйти в лес. Цивилизованный лес. То есть не такой дикий лес. Где даже есть такая дорожка. Но все равно это woodland. Да, это не forest, не лес, но woodland. Woodland это что? Не знаю, как это будет по-русски. Ну, потому что лес по-английски это forest. Ну, или wood. А это woodland. Дальше, Миш, не пройдем с коляской. Надо летом сюда будет прийти без коляски. Смотрите, какой здесь овраг. И здесь, не знаю, видно ли на камере, рыжая глина. Смотрите, под ногами какая глина. Прям рыжая-рыжая. Такая вот глина. Вон здесь вот, где она мокрая, она совсем рыжая. Смотрите. Смотри, какая глина чистая. Смотрите. Мокрая. Да, видишь, какая глина. Да, что с ним делать? Ну что, помнем все и слепим? Да нет. Какой шарик слепим? Смотрите, какая глина здесь замечательная. Мама снимает на новую камеру, да? Да, я тебя снимаю, ты меня. А вот там, жалко, не видно, фермерские поля. Все зеленые, такой красивый зеленый цвет. В общем, мы идем наверх, на горку. Почти зашли на эту горку. Хочу вам показать, смотрите, какая здесь земля. Это даже не земля, я не знаю, как это назвать. Смотрите, это, видимо, отжигание угля, да? Или что? Или отжигание чего? Железа. Получается вот такой вот, как лава. Похоже очень на лаву. И такой вот весь пол. Лава? Весь пол вот в таких вот такой вот породе. Вон маленькие, большие. Здесь, конечно, одна только ежевика здесь может расти. Вон, смотри, какой кусочек красивый. А зачем, Миш, тебе? Хочешь домой взять? Ну вот я не знаю, что это такое, мам. Подожди, шлак, это шлак. Горевший уголь, да, высыпали, видимо, здесь. Ну здесь были шахты, вот на этой территории, вот где мы уголь. находимся, Вот здесь это уголь. шахты были. Смотри, покажи уголь. Да, смотри, уголь. А это что это, баб? Ну вот баба говорит, что это какой-то шлак. Это сгоревший уголь. Здесь золото, были шахты, смотри. не одна. Покажи. Смотри, золото. Золото. Точно, золото. Вот, кусочек угля. Смотри, здесь не высыпали, оно, видишь, в земле. Видишь, мы- вся земля. А мы все взяли. Брали глины. Ну и что с ней делать? Поиграть хотим, в воде развести, мусор посмотреть, оставить малюсенький кусочек глины, что-нибудь слепить. Ямки в земле, вот такие вот. Как вы думаете, что это? Вот тут, смотрите. Ямки, ямки, ямки. Вот тут все изрыто. Вон, смотри, здесь сколько ям. Знаешь, что это, Миш? Это собаки копают. Здесь выгуливают собак, и они очень любят копать землю. Видимо, здесь кроты. Мне кажется, здесь кроты, и собаки начинают рыть. Видишь, такие дырки? Я видела неоднократно, как собаки роют. Они, видимо, слышат кротов под землей и начинают рыть. Вопрос к подписчикам. Смотрите, весь пол усеян какими-то свежевышедшими из земли вот такими вот. Видите? Это, видимо, из каких-то семян. Вот такие вот у них листочки. Вот я вырвала, показаю, посмотреть, что это такое. Не вижу никакой семечки, не могу понять, что это такое. Его здесь очень много. Все просто вон, вся земля в этих отростках. Да, Миш? Его можно посадить обратно? Да, зачем? Тут их миллион. Что? Смотри, вот побольше есть. А, вот может быть можно понять, вот второй листочек пошел. Я не знаю, что это, видишь? Непонятно, что за растение. Здесь что-то вроде ивы растет, березы. Что ж такое может быть, а? Товарищи зрители, давайте помогайте. Очень интересно, непонятно, что это такое. Вот такое вот растение. Крапивка, смотрите, вот надо было нам взять пакетик. Сейчас бы набрали бы... Ой, божья коровка вылазит. Ладно, Агафья бежит. Не надо ей про божью коровку говорить, она ее замучает. Смотрите, уже вылезла. Ай, упала, ладно. Крапиву надо было набрать на борщ какой-нибудь, да? Вон она, как много ее повылазила, крапивка. Прям много-много-много. Можно было целый мешок набрать. Ну ладно, мы еще не последний раз сюда пришли. Возьмем пакетик, да, Мишань? Мишань капюшон надевает, дует очень сильно. Возьмем пакетик и наберем крапивки.
Какие красивые. Это вербы, да? Ну, какие-то они пушистые Интересно, слишком, вот да? обычно вербы же вот такой вот в России, но Ну она да. белее бывает. Вот белее. такие вот, вот, да? Вот такие, и белее. Ага, А тут вот видишь какие, это, видимо, другой сорт какой-то. наверное, да. Английский, что ли, какой-то. Вот там, Агаш, ты божью коровку все-таки нашла, да? Покажи. Попала божья коровка. Она божьего, а потом Ползала. она меня швам. А, она ползала, потом Агафья ее увидела, да? Нашли еще одну вербу, другую. Это опять розоватый. Но она, да, какая-то все равно такая розовая. Смотрите, розовая верба. Ой. Синие такие, как зайчики, беленькие. Да, ну я белые. помню, да, ага. А так это такая. Ага, это разный сорт, а вон сзади, на заднем плане камеры, конечно, не видно. Желтая совсем верба, пушистая такая. А это вот куст какой-то розовой вербы. Проходим по мосту, по которому раньше шли небольшие такие вагончики с углем. Как я сказала, там, где мы гуляем, там раньше были шахты. И вот это был такой мост, где проходили небольшие такие тележки, вернее, большие тележки с углем. Смотрите, здесь объявление «Потерялся кот». Если кто-то видел, звоните по телефону, да? Вот телефон. Спрашивали, сколько у нас жителей в город Барнсли. Город Барнсли, он такой... К нему примыкают небольшие деревушки, которые тоже считаются городом Барнсли, относятся. И вот вместе с этими деревушками там что-то около 300 тысяч человек. Если без этих деревушек, то 70 тысяч, то есть сам центр. Ну вот как-то так. Смотрите, и здесь тоже это объявление. Агафелия, догоняй! Смотрите, какая красота, какая ива необычная. Ива, верба. Верба, верба. Ой, смотри, у нее аж пыльца летит на меня. Смотри, у меня вся рука. Я понюхала. Пахнет, да? Да. Да? Там вот ты видишь запах. Понюхай. Она пахнет именно тем запахом. Там, видимо, пыльца Ну, в общем, была. вот такие пушистики, хорошенькие. Верба. Такой сорт, видимо, да? Ну да. Справа от нас находится такое место, заведение такое, где живут подростки, начиная, по-моему, с 13 лет, если не ошибаюсь. Эти подростки могут там жить те, которые не захотели жить с родителями по каким-то причинам. Убегали из дома или там какие-то у них конфликты дома, в общем. То есть такой как бы детский дом, но не для таких детей маленьких, а не для всех, а вот именно для таких подростков. До, по-моему, 16 лет они здесь остаются. В общем, те, которые не захотели жить в семье сами. Вон там даже написано, значит, этот центр дает бездомным молодым людям будущее. Вот так вот написано на здании. Мишенька, пошли. То есть, не знаю, как понять, бездомные молодые люди. Ну вот, это молодые люди, которые ушли по какой-то причине из дома. Им представляется здесь возможность жить. У них тут комната, там есть кухня. Рассказываю со слов англичан, которые мне это рассказывали лет 15 назад, потому что здесь недалеко от этого места раньше мы жили. Поэтому как бы я интересовалась, что вокруг. Потому что сейчас мы живем совершенно в другой части города Барнсли. И мы здесь очень редко бываем, а раньше здесь жили. Смотрите, хочу вам показать кое-что. Вот этот вот камень, из которого много чего строится в городе Барнсли, вообще в Англии, и испокон веков строилось из него. Кто-то мне писал, что это какой-то песчаник или еще как-то. Смотрите, как он вымывается от дождя. Представляете? Вымылся. Смотрите. Ой, сыпется он. Смотрите, сыпется. Вот так вот он вымывается. Постепенно, постепенно. И получается в дырке в заборе. Вон, смотрите, песок прям сыпется с него. Вот так вот. Вот такой камень. Но из него строили, вот еще 100 лет назад есть здания, из него строили. И, в принципе, они стоят, хотя их каждые там сколько-то лет, их там чем-то обрабатывают, видимо, чтобы они не разрушались. Но они все равно разрушаются. Самая обычная улица, как это называется, время, когда все с работы едут. То есть дороги забиты машинами. Самая обыкновенная улица провинциального маленького городка. Вот так вот. Дома викторианские.
Ну или сразу после викторианских годов. Виктория умерла, по-моему, в каком там 901 году. Вот это где-то вот тех же лет постройки. А справа, слева, вернее, дома, это поздние уже постройки, это 50-х, 60-х годов. У них на крыше видно трубы, но они из кирпича уже, из красного. Мишаня, иди рядышком. Ну, в общем, дальше ничего интересного. Выключаю камеру. На этом, наверное, все. Наше путешествие сегодня. Наше путешествие сегодня заканчивается. Всем пока. С вами была Надежда и ее семейство. Всем пока.